Читают стихи. Капитан Земли Сергей Александрович Есенин. Еще никто не управлял планетой, и никому не пелась песнь моя. Лишь только он с рукой своей воздетой сказал, что мир — единая семья. Не обольщен я гимнами герою, не трепещу кровопроводом жил. Я счастлив тем, что сумрачной порою одними чувствами я с ним дышал и жил. Не то, что мы, которым все так близко, впадают в дивы и слоны, как скромный мальчик из Симбирска стал рулевым своей страны. Среди рева волн, в своей расчистке, слегка суров и нежно мил, он много мыслил по-марксистски, совсем по-ленински творил. Он в разуме отваги полный, лишь только прилегал к рулю, чтобы об мы сдробились волны, простор давая кораблю. Он рулевой и капитан, страшны с ним шквальные откосы, ведь собранная с разных стран вся партия его матросы. Не трусь, кто к морю не привык, они за лучшие обеты зажгут, сойдя на материк, путеводительные светы. Тогда поэт другой судьбы, и уж не я, а он меж вами, споет вам песню в честь борьбы другими новыми словами. Он скажет только тот пловец, кто закалил в пареньях душу, открыл для мира, наконец, никем не виданную сушу.